Вчера президент подвел итоги года, ответив на вопросы граждан и представителей средств массовой информации. Глава государства дал конкретные поручения, которые должны быть нами выполнены. Подробно обсуждали эти темы на встрече с Владимиром Владимировичем после того, как завершилась прямая линия, и я остановлюсь на некоторых из них. В первую очередь, это сфера здравоохранения. Модернизация первичного звена должна быть продолжена, особенно в сельской местности, где сохраняется потребность в существенном обновлении инфраструктуры. Большое значение для демографии имеют комфортные условия для женщин, планирующих беременность, чтобы будущие мамы были уверены, что для их здоровья и для здоровья их малышей будет сделано все возможное. Президент отметил, что состояние женских консультаций, поликлиник и больниц в регионах должно соответствовать современным стандартам. Еще одно важное направление – это обеспечение граждан трехкомпонентной вакциной от кори, паротита и краснухи. Такую задачу следует решить в самое ближайшее время. Для снижения роста заболеваемости и нехватки вакцин в дальнейшем. Серьезный вопрос в медицине – кадры, особенно когда речь идет о новых регионах России, где существенный спрос на таких специалистов. Глава государства поддержал инициативу главврача Мелитопольского областного онкодиспансера о том, чтобы распространить льготную ипотеку под 2% в этих российских субъектах не только на новостройки, но и на вторичный рынок, как это было сделано на Дальнем Востоке. Также он предложил повысить подъемные для участников программы «Земский доктор» в новых регионах. Для врачей до 2 миллионов рублей и до 1 миллиона рублей для фельдшеров. Соответствующие документы будут подготовлены. Президент обратил особое внимание на социальную сферу, подчеркнув необходимость сохранения инструментов поддержки для семей с детьми. Важно предусмотреть дополнительные бюджетные ассигнования на создание спортивной инфраструктуры в регионах, в муниципалитетах. Спортзалы в школах востребованы в российских субъектах. Это же не только полезный досуг, но и самое главное – это здоровье наших ребят. Предстоит подробнее проработать действующее регулирование, чтобы в полной мере обеспечить права и социальные гарантии для всех граждан, которые сейчас защищают Россию, участвуя в специальной военной операции. Будь это добровольцы из Донецкой и Луганской народных республик, контрактники, либо мобилизованные. Все они должны, как и подчеркнул президент, быть в одинаковых условиях. И прошу взять такие вопросы на контроль и в самые короткие сроки подготовить необходимые корректировки в действующее законодательство. Конечно, заслуживают пристального внимания инициативы регионов о поддержке инвалидов и пенсионеров, такие как переселение этих граждан, живущих в условиях Крайнего Севера, в Республике Коми. Есть запрос на сохранение льготных тарифов, на развитие маршрутной сети для авиации на Дальнем Востоке. По поручению президента эта программа будет продолжена. Конечно, надо также и помочь территориям, которые граничат с Украиной, чтобы обеспечить условия для восстановления экономик в этих российских субъектах. Такая тема есть в сегодняшней повестке заседания правительства. Я подробнее скажу о ней чуть позже. Еще один вопрос – это уровень цен по ключевым направлениям, таким как продукты, товары первой необходимости, жилищно-коммунальные услуги. Понятно, что в каждом конкретном случае есть свои особенности в зависимости от региона. Поэтому прошу профильные ведомства оперативно отслеживать ситуацию и своевременно реагировать на необоснованное завышение стоимости. Детально об этом надо докладывать в правительство. Еще одна тема, поднятая в ходе прямой линии – обновление инфраструктуры. Это важно для улучшения качества жизни людей, для создания новых рабочих мест, повышения пространственной связанности российских субъектов. Будет продолжена газификация домохозяйств, готовится проект высокоскоростной дороги на первом этапе от Санкт-Петербурга до Москвы. Предстоит продолжить развитие собственного самолетостроения, чтобы в течение ближайших 6 лет обеспечить наш авиапарк отечественными воздушными судами, включая дальние магистральные самолеты. Прошу моих заместителей держать эти вопросы также на особом контроле. Хочу обратить внимание министров, глав служб и агентств. Необходимо взять на контроль все поручения президента и
многими из них уже правительство занимается. Важно реализовать их своевременно. Уважаемые коллеги, Владимир Владимирович Путин дал согласие баллотироваться в президенты, работать для дальнейшего развития страны, что отвечает запросам людей. Правительство Российской Федерации – это команда Путина. Нужно продолжать действовать энергично и эффективно на благо России и наших граждан. Поручение президента для правительства – это приоритет.